par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par force. Добрый день, Bonne journée, дорогие братья и сестры, chers frères et sœurs, те, которые здесь и те, которые онлайн, tous ceux qui sont ici et tous ceux qui sont online, и также тем, которые будут смотреть позже. et pour tous ceux qui vont écouter plus tard. Слава Богу! Gloire à Dieu. Еще один день в победе с Господом. Encore une autre journée de victoire avec Dieu. Амен. Amen. Бог верен, Dieu est fidèle и Он с нами. et Dieu est avec nous. Каждый день, Chaque jour, когда ты встаешь, quand tu te lèves, благодари Господа remercie Dieu за день, pour la journée, за дыхание, pour le souffle, за то, кто Он такой, pour ce qui lui est, за то, кем Он является. pour celui qui y vient. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Поэтому сейчас будем молиться. Et maintenant on va prier. Будем призывать имя Господа, On va appeler le nom de Dieu чтобы Он благословил это собрание. pour qu'il bénisse cette réunion, Чтобы Он благословил те, которые онлайн, pour qu'il bénisse ceux qui и sont те, которые, online возможно, позже будут смотреть. et pour ceux qui vont écouter plus tard. Чтобы сегодня Pour qu'aujourd'hui, то слово, которое у Бога есть для нас, que la parole que Dieu a pour nous, чтобы оно могло просто помочь нам. pour qu'elle puisse nous aider, Чтобы это слово смогло помочь нам подняться в своей вере. pour que cette parole puisse nous aider à monter dans notre foi. Амен. Amen. Поэтому давайте мы будем молиться во имя Иисуса Христа. Alors allons-y, on va prier au nom de Jésus. Будем молиться во имя Иисуса, On va prier au nom de Jésus. потому что Он Parce сказал в Слове Своем. que lui, il a dit dans sa parole, Он сказал в Своем Слове, il a dit dans sa parole чтобы мы молились, que nous, on prie, чтобы мы просили, pour que nous, on demande, чтобы мы ходатайствовали, pour que nous, on intercède, но чтобы мы всегда просили с верою, et pour que nous, on demande tout le temps avec de la foi, чтобы мы немало не сомневались, pour qu'on ne doute pas, чтобы мы не сомневались, pour qu'on ne doute pas, но чтобы мы верили. mais pour qu'on croit. Потому что тот, кто сомневается, Parce que celui qui doute, он не постоянен. il n'est pas stable. Это об этом сказал Яков. C'est Jacob qui a dit cela. Он не постоянен. Il n'est pas stable. Потому что сейчас он верит, Parce que maintenant, il croit. через 5 минут разуверил. Et dans 5 minutes, il ne croit plus. Опять какое-то вдохновение, опять начал верить. Alors, il y a une révélation, il croit. И опять что не то, опять перестал верить. Et quelque chose se passe, et là, il ne croit plus. Библия говорит, Et la Bible dit, что такой человек, une personne de même, который именно таким образом поступает, une personne de même qui agit de cette manière, да не думает получить что-нибудь от Господа. elle ne pense pas recevoir quelque chose de Dieu. Не я говорю об этом, C'est pas moi qui dis ça. но Библия говорит об этом. C'est la Bible qui le dit. Что такой человек, Que ce genre de personne, чтобы он не надеялся что-то получить от Бога. lui, il ne s'attend pas de recevoir quelque chose de Dieu. Значит, Ça veut dire Бог желает, que Dieu, il veut, чтобы мы верили сегодня, il désire qu'on croit aujourd'hui, мы верили завтра, qu'on croit demain, мы верили послезавтра. et qu'on croit après-demain. Когда зимой мы верили, Quand nous, en hiver, on croyait, чтобы когда летом мы также верили, qu'en été, on croit когда encore, весна мы тоже верили. au printemps, on va Вы continuer à понимаете, то croire. есть, чтобы во все времена, во всяких ситуациях мы продолжали верить. Que dans toutes les saisons et dans toutes les situations, on continue à croire. Когда ты здоров, ты веришь. Quand tu es en santé, tu crois. Когда болезнь атакует, Quand la maladie t'attaque, ты также веришь. tu continues à croire. Когда симптомы проявляются, Quand les symptômes apparaissent, ты продолжаешь верить. tu continues à croire. Вот о чем речь идет. C'est de ça que la parole parle. Аминь. Amen. Поэтому сейчас мы будем призывать имя Господа. Maintenant, on va appeler le nom de Dieu. Аллилуйя, Господь Аллилуйя. Бог. Спасибо Тебе. Merci, Seigneur. Благодарим Тебя, Господь. On te remercie, Seigneur. Благодарим Тебя, Царь царей. On te remercie, droit. Благодарим Тебя, драгоценный Бог. On te remercie, Dieu précieux. Господи, Seigneur, мы здесь стоим перед Тобою. nous, on est ici devant toi. Мы собраны во имя Твое. On se réunit en ton nom. Будь с нами. Sois avec nous. Веди это собрание. Guide cette réunion. Коснись каждое сердце. Touche chacun des cœurs. Тем, которые здесь, Pour tous ceux qui sont ici и те, которые онлайн смотрят. et pour tous ceux qui regardent online.
Прикоснись к каждому человеку. Touche chacune des personnes. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus-Christ. Мы открываем свои сердца перед Тобою. On ouvre nos cœurs devant toi. И мы говорим: Et on dit, Дух Святой, наполни нас. Saint-Esprit, remplis-nous. Дух Святой, наполни нас. Saint-Esprit, remplis-nous. Мы нуждаемся в Твоем прикосновении. On a besoin de toi. On a besoin de ton toucher. Потому что в Твоем присутствии мы меняемся. Parce que dans ta présence, on se transforme. Наше неверие уходит, Nos croyances, elles s'en vont. и наша вера поднимается. Et notre foi augmente. В Твоем присутствии Dans ta présence, болезни убегают, они отходят от нас. les maladies s'en vont de nous. И божественное здоровье снова занимает место. Et la guérison divine prend de la place. Encore une fois dans notre corps. В Твоем присутствии Dans ta présence, страх уходит, la peur s'en va. и мир наполняет наши сердца. Et la paix remplit nos cœurs. Не просто какой-то мир, но мир Божий, Et pas n'importe quelle paix, mais la paix de Dieu. который превышает все обстоятельства. Qui surpasse toute situation. Этот мир Cette paix теперь устанавливается внутри наших сердец. s'établit à l'intérieur de nos cœurs. Благодарим Тебя, Господь Бог. On te remercie, Dieu. Ты здесь. Tu es ici. И ты видишь, через что народ Твой проходит. Et tu vois qu'est-ce que ton peuple traverse. Ты видишь, через что каждый человек проходит отдельно. Tu vois qu'est-ce que chaque personne individuellement traverse. Ты видишь, через что каждая семья проходит. Tu vois à travers quoi chaque famille passe. И мы вызываем Тебя. Et nous, on t'appelle Мы просим Тебя, et on te demande. восполни нужды каждого. Réponds aux besoins de chacun. Восполни все нужды. Réponds à tous les besoins. Мы знаем, что Ты Бог, для которого нет ничего невозможного. Et on sait que toi, tu es le Dieu de l'impossible. Il n'y a rien d'impossible pour toi. Поэтому, Pour ça, когда мы молимся, quand on prie, как сейчас, comme maintenant, мы верим, on croit что Ты Бог. que tu es Dieu, Выйдешь нам навстречу. que tu viens à notre rencontre. Ты выйдешь навстречу нашим нуждам. Tu vas venir rencontrer nos besoins И Ты восполнишь каждого. et tu vas répondre à chacun d'entre eux. Спасибо Тебе Merci Seigneur. за эту страну, где мы живем. Merci pour le pays où on habite. Мы благословляем эту страну. On bénit ce pays И мы утверждаем, et on déclare, вопреки того, что мы можем видеть, независимо от того, что мы видим, peu importe ce qu'on voit, Господь Бог, Dieu, Иисус, Ты на троне. Jésus, tu es sur le trône. Что бы мы ни видели, Peu importe ce qu'on voit, мы знаем, on sait что Иисус, Ты господствуешь. que Dieu, toi, tu règnes. Благодарим Тебя, On te remercie что все в этой стране que tout dans ce pays под Твоими ногами. est sous tes pieds. Мы провозглашаем Твое господство везде, On déclare ta royauté partout, в парламенте, au Parlement, везде. partout. Мы говорим, On dit, Иисус, Ты Господь. Jésus, tu es Dieu. Не человек господствует. C'est pas l'humain qui règne, Иисус, Ты Господь. c'est toi, Jésus, qui es Dieu. Людям может показаться, что они господствуют. Les hommes peuvent penser que c'est eux qui règnent, Что только Господь, одно дуновение и не станет их. mais toi, juste un mot, et eux autres vont disparaître. Господь Бог, Seigneur Dieu, Ты небеса сотворил. tu as créé les cieux, Ты распростер небо как ткань. tu as mis les cieux comme un canevas. Благодарим Тебя. On te remercie. Все люди, Tous les humains, они обязаны дыхание Тебе.
te doivent le souffle, la vie. Никто Il n'y a personne. не держит свое дыхание самостоятельно. Il n'y a personne qui maintient son souffle par lui-même. Ты поддерживаешь это. Toi, tu le maintiens. Господь и Бог, Seigneur Dieu, яви себя. montre, révèle-toi à nous. Яви себя, Господь, в этой стране. Révèle-toi à ce pays. Пусть люди узнают, что есть Бог. Puisse les personnes sachent que toi, tu es Dieu. Пусть власть узнает, что есть Бог. Puisse l'autorité sache qu'il y a un Dieu. Не они боги, C'est pas eux qui sont les dieux, но ты единственный Бог, mais toi, tu es l'unique Dieu который над всем. qui est surtout. Благодарим Тебя. On te remercie. Мы благословляем жителей этой страны. On bénit les habitants de ce pays. Мы благословляем жителей нашего города. On bénit les habitants de notre Мы ville. благословляем каждую поместную церковь. On bénit chaque église locale. Мы молимся за укрепление каждой церкви, On prie pour la fortification de за chaque église, укрепление каждого служителя, pour la fortification de chaque каждого chrétien, христианина, de chaque chrétien. чтобы Ты давал церквям стоять твердо. Puisque tu donnes la force à l'église de rester Ты firme. помогал верующим стоять на обетовании, Aide les chrétiens à rester firmes чтобы dans leur они habitat, стояли в вере, puisqu'ils puissent rester dans leur foi, чтобы они не поколебались, puisqu'ils ne bougent pas, чтобы они не страшились, qu'ils n'aient pas peur, но чтобы они верили. mais pour qu'ils continuent à croire. Благодарим Тебя, On Господь. te remercie, Dieu. Спасибо Тебе. Merci, Seigneur. Воздаем Тебе всю славу, On te donne toute gloire, всю честь. toute dignité. Ты достоин. Tu es digne. Благодарим Тебя, Господь. On te remercie. Аллилуйя. Alléluia. Господь меня искупил, грехи мои Он покрыл, верю я, забрал сомнения и страх, моя жизнь в надежных руках, верю я, верю я, подниму я знамя. Мой Бог смерть победил, мой Спаситель жив, мой Спаситель жив, мой Спаситель жив, мой Спаситель жив, Он жив, Он жив. Господь меня искупил, грехи мои Он покрыл, верю я, забрал сомнения и страх, моя жизнь в надежных руках, верю я, подниму я знамя. Мой Бог смерть победил, мой Спаситель жив, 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 Он жив, мой Спаситель жив, мой Спаситель жив, мой Спаситель жив. Еще раз хочу поприветствовать каждого из вас. Encore une fois, je vais dire bonjour à tous ceux qui sont ici. И искренне рад видеть каждого из вас. Je suis très content de vous voir chacun d'entre vous. Потому что сейчас мы живем в такое время, что мы начинаем больше и больше ценить, что называется, увидеть своих. Parce qu'on vit maintenant dans un temps où on commence à chérir quand on voit les nôtres. Правда, это так. C'est vrai, Поэтому, c'est как написано в Библии, что когда апостол, не помню, Петр, наверное, пришел к своим, то есть он пришел к своим, он увидел своих, он возрадовался. Alors, c'est écrit dans la Bible quand l'apôtre Paul est venu, et il est devenu heureux parce qu'il a vu les siens. Цените
давайте будем ценить то, что мы имеем. Valorons ce que nous avons. Это важно. C'est très important. И буду делиться словом с вами сегодня. Aujourd'hui, je vais partager une parole avec vous. Название моей темы. Le nom de mon thème, Не бойтесь, ибо я боюсь Бога. soyez sans crainte quand je crains Dieu. Не бойтесь, ибо я боюсь Бога. Soyez sans crainte car je crains Dieu. Интересное название, потому что там, в этом названии, мы видим, как бы 2 раза речь идет о страхе. Не бойтесь, и я боюсь. C'est très intéressant quand dans ce titre, on voit 2 fois le mot crainte. Il y a soyez sans crainte et je crains Dieu. Буду говорить о страхе сегодня. Alors, je vais parler aujourd'hui de la peur. Но цель моя, не чтобы мы жили в страхе, Mais le but, c'est pas que nous vivions dans la peur, но цель моя, чтобы просто мы увидели то, некоторые аспекты, то, что Библия говорит. le but, c'est qu'on voit quelques aspects de qu'est-ce que la Bible dit И что важно для нас, et qu'est-ce qui est important как pour nous, верующие. comme des croyants. Мы живем в таком мире, где сейчас именно состояние мира, в котором мы находимся, везде страх, он как бы свирепствует. Et maintenant, on vit dans un monde où la peur est partout. И в этом страхе люди имеют ожидания. Et dans cette peur, les gens ont des attentes. И разговаривая с людьми, Et en parlant avec des gens, из 10, sur 10, минимум 7 minimum 7 имеют ожидания, так скажем, негативные, так скажем. ont des attentes négatives. То есть страх воздействовал на них уже таким образом, что их ожидание – это не что-то хорошее. Ça veut dire que la peur, elle agit tellement sur eux que leurs attentes ne sont pas quelque chose de bon. Такая ситуация, боятся ковида, Exemple, avoir peur de la COVID, боятся там с кем-то поздороваться, avoir peur de saluer quelqu'un, боятся куда-то пойти. И, знаете, вот такое состояние, как бы все всего боятся теперь. alors c'est un état comme si tout le monde avait peur de quelque chose. Но Mais нам нужно понимать, что как существо on doit comprendre que comme des êtres, Бог создал нас свободными. Dieu nous a créés libres. Аминь. Amen. И когда страх подходит, Et quand la peur, elle vient, он не выбирает. elle ne choisit pas. Он и нелицеприятен, он и не избирателен. Alors, il est soit défavorable et lui, il ne choisit pas. Он подходит и к маленьким, и к большим, Il s'approche aux petits et aux grands, к образованным, к необразованным, pour ceux qui ont des études et ceux qui n'ont pas des études, к бедным и к богатым, то есть aux pauvres et aux riches, к уверовавшим и к неуверовавшим. aux croyants et aux non-croyants. Страх подходит ко всем. La peur, elle vient vers tout le monde. И важный вопрос. Et une question Вот très importante, как мы понимаем, или же как мы воспринимаем этот страх, который приходит к нам, или который стучится у наших дверей. la question importante, c'est comment on réagit à la peur qui vient frapper à nos portes. Невзирая на пол, Peu importe le genre, на цвет кожи, à la couleur de peau, страх подходит ко всем. la peur vient vers chacun d'entre nous. Интересное состояние. C'est un état très intéressant. Но когда мы говорим о страхе, Quand on parle de la peur, мне хотелось бы, чтобы мы увидели одну вещь важную. j'aimerais qu'on voit quelque chose de très important. Страх как такового не всегда негативен. La peur en tant que telle n'est pas toujours négative. Потому что есть, знаете, это слово «страх» взяло такую коннотацию, что часто всего мы его ассоциируем с чем-то негативным. Parce que la peur a une telle connotation qu'on l'associe toujours à quelque chose de négatif. Поэтому мы посмотрим Alors, on va regarder различные виды страхов.
les différents types de peur. Конечно, я тут не на урок как его, психологии, что мы там не будем перечитывать там сколько сортов, я как бы беру в общем. On n'est pas ici dans un cours de psychologie, on va pas regarder tous les types de peur, mais on va regarder en général. Есть то, что мы называем естественный или же природный страх. Alors, c'est qu'on appelle la peur naturelle. Амен. Amen. Это реакция организма при наличии реальных каких-то неопределенных или же каких-то необычных ситуациях при тебе. Alors, c'est la réaction de notre corps, de notre organisme vers des situations inhabituelles. Тут речь не идет о каких-то фобиях. Alors ici, on parle de quelques phobies. On ne parle pas. On ne parle pas des phobies. Речь не о фобиях, речь идет о страхе, естественном, натуральном, можно ли, об естественном страхе. Alors ici, on ne parle pas des phobies, mais on parle vraiment d'une peur comme naturelle qui vient naturellement. Другими словами, можно говорить так, это здравый смысл, Alors, on peut dire que c'est un raisonnement conscient. это осторожность и рассудительность. Alors, c'est vraiment faire attention. Амен. Amen. Этот страх, он целесообразен и он даже полезен. Et cette peur est utile. Он природный, и он есть у всех. Et c'est naturel et tout le monde l'a. Он у нас с рождения. Et on l'a depuis notre naissance. Мы растем, мы развиваемся, Nous, on grandit et on se développe. и наши факультеты, наши способности воспринимать мир Et nos facultés de comprendre le monde непосредственно взаимосвязаны с тем естественным страхом. c'est en lien avec la peur qu'on rencontre. Возьму пример. Je vais vous donner un exemple. Я родился и рос в Африке. Je suis née et j'ai grandi en Afrique. И когда мы жили там, на каникулы мы всегда ездили в деревню к родителям, то есть к дедушке, бабушке. Вот. Dans les vacances, pendant l'été, on allait chez nos grands-parents. И из деревни, где они жили, Et dans le village où ils habitaient, всегда родители уходили еще дальше в лес, в джунгли. les parents ils partaient encore plus loin dans la forêt, dans la jungle. Потому что там были плантации и, как сказать, они как, свои, как, не огороды, плантации свои. Parce que là-bas, il y avait des plantations Поэтому, pour ça. когда они уходили туда, Quand ils s'en allaient là-bas, среди джунглей там au milieu de la jungle, были там какие-то поселки. il y avait comme deux petits villages. То есть там 5 домов, как хуторы, да, их можно говорить, какие-то такие вот. И они друг от друга, один хутор здесь, и другой, может, там 20 километров, другой там, где-то еще другие люди живут, там, другой там еще там 40 километров, то есть как бы на расстоянии. Il y avait comme des petites maisons, 5 petites maisons ensemble. Il y a un autre petit endroit de même communauté, il y avait comme 20 km plus loin, 40 km plus loin. Et c'était vraiment des petites communautés comme de 5 maisons. Qui étaient И дома там не как дома, как мы говорим здесь, там как хижины, как у дяди Тома. Et les maisons ne sont pas comme ici là, quand on parle. C'est vraiment comme... Это, знаете, просто листья взяли там, взяли смолу, там бросили, то есть такие дома, то есть просто, знаете, военные условия. Et c'est vraiment comme des petites maisons construites à main là, avec des feuilles collées, avec de l'argile. Et le tout. И я с детства, Et moi, dans mon enfance, когда я приезжал к ним в гости, quand j'allais les visiter, они брали нас, всех детей, и мы всегда с ними ходили туда в джунгли. ils prenaient tous les enfants et on allait tous ensemble à la jungle. И будучи там в джунгле, Et en étant dans la jungle, мы жили, то есть мы готовили кушать, нужно было еще за водой пойти, то есть кроме того, что вы еще идете еще чуть дальше в джунгли, и еще чтобы надо воду попить, чтобы пить, там, чтобы, то есть и мне лет 9-10 я мог пойти сам до речки, еще там 2 километра до речки. et on habitait là-bas, on mangeait là-bas, et même, il fallait qu'on aille chercher notre propre eau. Alors, on était déjà au milieu de la jungle, et il fallait qu'on marche 2 km encore pour aller chercher de l'eau. Из-за того, что мы жили, мы привыкли в этом обществе, в этой... Comme on habitait dans cette communauté,
мы не боялись, мне не был страшен лес, я не боялся там, что иду, это джунгли, то есть там, где и звери, все, мы не боялись. Nous, on n'avait pas peur. C'est quand même la jungle, là. Il y a tous les animaux qu'on connaît qui habitent là-bas. Et nous, on n'avait pas peur. Потому что в какой-то момент это стало бы природным для нас, то есть это стало естественным. Parce qu'à un certain moment, cet endroit est devenu naturel pour nous. Почему я показываю это? Pourquoi je vous montre ça? То же самое, есть там все дети, которые росли там, где горы, да? Они, знаешь, с утра взяли там дети, играются. Где они играются? Пошли там на гору, поднялись там. Играются, ты смотришь, говоришь, Господи, как они там поднялись? C'est la même affaire où il y a des enfants qui habitent dans les montagnes et les enfants vont jouer dans les montagnes. Et nous, on se dit, oh, comment ça, cet enfant va jouer là-bas? Comment il s'est rendu sur la montagne? То есть, из-за того, что он там находится, в его природном страхе, или в моем природном страхе, уже сам факт джунглей, не был страшен для меня. C'est là, ça veut dire que dans leur peur déjà naturelle, pour lui, la jungle, c'était fait. Я не боялся джунглей, потому что, что мне там ходить и так далее, и так далее. Но другой человек, Mais une autre personne, возможно, вы, которые никогда не были там, если вы там окажетесь, vous, peut-être que vous n'êtes jamais allé là-bas. вы будете бояться. Si vous vous retrouvez là-bas, vous allez Чисто avoir peur. потому, что вам оно не знакомо. Juste parce que pour vous, c'est quelque chose d'inconnu. Поэтому природный страх, он есть у каждого. Alors, la peur naturelle, tout le monde l'a. Это рассудительность. C'est vraiment juste la différenciation. Это правильное, как сказать, это когда организм твой реагирует правильно на обстоятельства перед тобой. Это естественная реакция. Alors, c'est une réaction naturelle que notre corps a en face d'une peur. Никто из нас нормально, когда едет на авторут, не останавливается, говорит, я хочу перейти авторут просто так. Мне остановился и хочу перейти как пешком авторут. Il n'y a personne normalement qui s'arrête au milieu de l'autoroute et se dit « Ah, mais moi, je vais traverser l'autoroute à pied. Хотя, » Mais ты можешь перейти здесь. Peut-être tu peux traverser, là. Но авторут никто не переходит. Почему? Потому что в нашем сознании мы понимаем, что авторут там всегда большая скорость. А здесь я могу пройти там, То есть, это внутри тебя какие-то специальные ориентиры создаются. Dans notre conscience, on sait qu'ici, on peut traverser, mais si on traverse l'autoroute, on ne va pas le faire parce que c'est dangereux. Donc, dans notre conscience, on sait comment diviser ce qu'il ne faut pas faire, ce qu'il faut. Никто из нас не берет высоковольтную линию, он берет, мне там какой-то нужен немножко провод, возьму там, все, и сделаю то, что нужно сделать. Il n'y a personne qui va prendre un fil électrique pour faire quelque chose. Почему? Pourquoi? Потому что заложено в нас естественно. Поэтому этот страх, он нужен. Если ты его потеряешь, ты умрешь раньше времени. И там дьявол ни при чем. Alors, cette peur-là est essentielle parce que sinon, on va mourir avant le temps et ce n'est pas à cause du diable. Амин. Amen. То есть, другими словами, этот страх, он тебя защищает, он играет защитную функцию, на самом деле, для нас. En autre mot, cette peur, elle nous protège. Elle a une fonction de protection, de nous protéger. Поймите правильно, я не говорю, что страх защищает, я просто показываю именно эту грань. Он защищает, это защита для нас. Je ne dis pas que toutes les peurs nous protègent, mais dans ce type de peur, elle nous protège. Амин. Amen. Поэтому естественный страх Alors, la peur naturelle, выполняет функцию elle répond comme именно fonction защиты для каждого из нас. de protection de chacun И d'entre он nous. нужен. Et on en a besoin. Не нужно мне молиться, чтобы понимать, что мне не нужно подниматься на 25-этажный дом и прыгнуть. Не нужно мне молиться, Господь, что мне делать? Я даже молиться не нужно. Je n'ai pas besoin de prier pour que Dieu me donne une révélation que je ne dois pas monter au 25e étage et sauter en bas. В этом плане естественный страх, который мне вложен, он мне поможет. C'est la peur naturelle qui Инстинкт va m'aider. самосохранения, да. C'est l'instinct de survie qui va Он m'aider. ты придешь только... это вы даже придете на обрыв, я даже не подойду. Moi, je ne vais même pas m'approcher du bord. Я de даже не l'étage. подойду, вы что? Je vais pas Хочешь сказать, что m'approcher. ты боязливый, да? Извини, мой страх, инстинкт, он мне помогает сейчас. Peut-être tu vas dire que je suis peureux, mais ma peur m'aide à survivre maintenant. Есть много вещей. Il y a beaucoup de choses. И иногда мы люди, Et parfois, nous, comme когда humains, мы не обращаем внимание, и когда мы не даем нашему естественному страху проявиться, помочь нам, мы наказываемся. alors parfois, on ne donne pas à notre peur de la place d'apparaître, alors on a des conséquences. Итак,
есть страх, который естественный. Alors, il y a une peur qui est Поэтому naturelle. не всегда слово «страх» является плохим. Alors, le mot peur n'est pas tout le temps mauvais. Кроме естественного страха, À part la peur naturelle, который я точно объясню, что это не фобия. comme je vous ai dit, c'est pas une phobie. Потому что фобия, естественный страх, он может быть, как сказать, он имеет ограничения. La peur naturelle a des limites. Но фобия обычно это имеет отношение к чему-то конкретному. Человек боится темноты, человек боится лифта, человек боится замкнутого пространства. Понимаете, обычно фобии, они имеют какой-то ограниченный характер. La phobie, c'est lié surtout à une situation. Exemple, une personne a peur du noir, elle a peur d'aller dans un ascenseur, la peur d'endroits très clos. Donc, c'est Я vraiment знаю spécifique. на работе знаю одну женщину, которая, она в лифт, ну, нет, когда она приходит, если она там начальница, она приходит иногда, ей надо проверить, как там, ну, апартмент, и она, ну, как, поднимается по лестнице, она делает все, она в лифт не ходит. Alors, moi, j'ai une collègue, c'est une directrice, et elle n'aime pas vraiment les ascenseurs. Donc, quand elle doit vérifier un bâtiment, ce qu'elle fait, elle monte jusqu'en haut par les escaliers, puis elle utilise juste les escaliers. Она других вещей не боится, именно только лифт. Mais elle n'a pas peur d'autre chose, elle a juste То peur есть de фобии l'ascenseur. обычно они связаны с чем-то конкретным. Alors, une phobie, c'est associé à quelque chose de А concret. если не страх, он как инстинкт, который сразу проявляется, когда какая-то ситуация неординарно происходит. Par contre, la peur, c'est juste un instinct qui apparaît quand il y a une situation non ordinaire qui se passe. Итак, первый мы смотрели с вами страх, который мы называем естественным или же природным. Alors, le premier qu'on a vu, c'est la peur naturelle. И второй вид страха, который тоже есть, Et le deuxième type de peur qui existe aussi, это Божий страх. c'est la peur de Dieu Или же страх Божий, ну, нет разницы. ou la crainte de Dieu. Нам нужно понимать, On doit comprendre, хотя словосочетание, да, страх Божий или Божий страх, он как бы, опять слово страх, но он положителен. même si on comprend qu'il y a le mot peur et Dieu, la peur de Dieu, c'est quand même quelque chose de positif. Амин. Страх Божий – это что-то положительное. La peur de Dieu, c'est quelque chose de positif. Оно не отрицательное. C'est pas négatif. Что означает или же что же включает в себе страх Божий? Qu'est-ce qui veut dire la peur de Dieu? Qu'est-ce qu'elle inclut? Страх Божий. La peur de Dieu. Неужели это означает бояться Бога таким образом, что вы постоянно как бы трястись? Или же это вот что оно означает? Est-ce que ça veut dire qu'on a tellement peur de Dieu qu'on tremble tout le temps? Ou qu'est-ce que ça veut dire? Страх Божий, если можно, это означает, во-первых, это боязнь или же нежелание оскорбить Alors, Бога. la peur de Dieu, c'est quand on ne veut pas faire du mal à Dieu. Знаете, в Библии, в Ефесянам написано, жены, боитесь своих мужей. Dans Éphésiens, c'est écrit ayez peur de vos maris. Oui, les femmes, oui. Les femmes, ayez peur de vos maris. О чем речь идет? Et qu'est-ce Речь не о том, что как муж появился, упала в обморок, пришла гроза земли. que ça veut dire? C'est quand le mari apparaît, la femme perd connaissance. Не в этом. Имеется в виду, что относись с почтением таким образом, чтобы не огорчать его. Вот и все. Ça veut dire juste honore ton mari pour pas qu'il soit... Уважай его. Honore-le. Поэтому, когда мы говорим о страхе Божьем, Alors qu'on parle de la peur de Dieu, речь идет именно об этом. c'est de ça que ça parle. То есть я понимаю, что, во-первых, я понимаю, кто такой Бог, и Premièrement, je comprends c'est qui Dieu, в наших отношениях et dans notre relation, и в моих поступках et dans mes actions. у меня нет желания каким-то образом, каким-то действием испортить эти отношения. Je n'ai pas le vouloir, avec mes actions, de briser cette relation. Вот что есть страх Божий. C'est ça qui est la peur de Dieu. И когда у нас нет правильного понимания этого именно страха Божьего, Et quand on n'a pas une bonne compréhension de la peur de Dieu, люди выдают Бога за деспота. les humains disent que Dieu, C'est un деспот. То есть он злой. ils disent qu'il est На méchant. него боятся. Il faut l'avoir peur. Сколько мы слышали, и мы видели, что люди, бойтесь Бога. То есть даже то, как оно говорится, бойтесь Бога. Прямо даже от слов ты уже боишься.
как оно произносится. On entend toujours « ayez peur de Dieu ». Et juste en disant « ayez peur de Dieu », comme on le dit, on a déjà peur juste des mots qui disent. Можно просто было говорить просто, дорогие братья и сестры, имейте почтение к Богу. Alors, on pourrait juste dire, Смысл то же самое. frères et sœurs, honorez Dieu. Le sens, ça serait le même. Амен. Amen. Амен. Поэтому есть страх Божий. Alors, il y a la peur de Dieu. Он нужен. Et c'est essentiel. Он целесообразен. C'est essentiel. Когда человек Quand теряет этот страх, l'humain perd cette peur, он фактически теряет образ Бога в себе. il perd l'image de Dieu en soi. Об этом говорит апостол Павел в Римлянам, наверное, 3 главу. Я не планирую это. C'est l'apôtre Paul qui dit dans Думаю. Romains 3, В Римлянам 3 главе, Romains chapitre 3, да, 3 глава послания к Римлянам. alors regardez Romains Апостол 3, Павел немножко показывает характеристики людей, которые не имеют страх Божий. alors l'apôtre Paul nous montre des caractéristiques des humains qui n'ont pas peur de Dieu, qui n'ont pas la peur de Dieu. Написано здесь, C'est écrit. с 13 стиха. Alors du verset 13, Римлянам 3, 13 стиха. Написано здесь. Гортани их открытый гроб. Языком своим обманывают. Яд яспидов на губах их. dans Romains 3, verset 13, c'est écrit « Leur gorge est comme une tombe ouverte. Avec leur langue, ils trompent les autres. Sur leurs lèvres, c'est le poison de la vipère. » Вы понимаете, о чем? То есть то, что они говорят о других, просто на голову не налезет. Другими простыми словами. Alors, ce qui est écrit ici, c'est tout ce que les autres disent qui ne va pas monter sur Смотрите, la tête. уста их полны злословия и горечи. Alors, c'est écrit avec leur langue, ils trompent les autres. Sur leurs lèvres, c'est le poison de la vipère. Ноги их быстры на пролитие крови. Leur bouche est pleine de malédictions. Verset 15. Avec leurs pieds, ils courent rapidement pour aller tuer. Разрушение и пагуба на путях их. Ils détruisent tout sur le passage et ils sèment le malheur. Они не знают пути мира. Le chemin de la paix, ils ne le connaissent pas. То есть это не мирные люди. Постоянно надо сколки, ссоры, споры. Постоянно. Alors, ce n'est pas des humains de la paix, là, c'est des humains qui se chicanent. И стих 18. Et dans le verset 18, c'est écrit Нет страха Божия пред глазам их. ils n'ont aucun respect pour Dieu. Видите, на французском языке написано там respect, почтение, уважение к Богу. Alors, vous voyez que dans la traduction française, c'est pas écrit crainte, mais c'est écrit respect. Как человек может себе позволить убить другого человека просто? То есть у него нет страха Божьего. Alors, comment un humain peut se permettre de tuer quelqu'un? C'est parce qu'il n'y a pas le respect de Dieu, la peur de Dieu. Потому что если он имеет страх Божий, он понимает, что в нем тот же образ Бога, который в другого. То есть он побоится, там же образ Бога, независимо верующий, неверующий. Это образ Бога. Человек сотворен по образу Божию. Alors, il aurait compris que dans l'autre personne, il a été créé aussi à l'image de Dieu, comme lui-même. Donc, comment il pourrait le tuer s'il était créé il y a l'image de Dieu en lui? Поэтому там, где отсутствует страх Божий, Donc, là où il y a l'absence de la peur de Dieu, там разрушение, là-bas, il y a la destruction. там смерть. Là-bas, il y a la mort. Поэтому мы можем видеть иногда некоторых людей. Alors, on peut voir certaines personnes Их жизнь, то, как они действуют, et leur vie et comment elles agissent. хотя мы не боги, чтобы знать, что в человеке, Nous, on n'est pas de Dieu pour savoir qu'est-ce qui est dans l'être но humain, читая то, что здесь, mais en lisant ce qu'il y a ici, и относя их к этим людям, сравнивая с тем, как они живут, и видя то, что здесь написано, et en le comparant avec comment ces gens agissent, мы можем прийти к выводу, что у них нет страха Божьего. on peut venir à la conclusion qu'ils autres, ils n'ont pas la peur de Dieu. Уважение, Le respect, почтение. l'honneur. Когда мы осознаем, Quand nous, on comprend, и человек, который имеет страх Божий, это человек, который осознал настолько, кто такой Бог. et l'humain qui a compris c'est quoi la peur de Dieu, c'est quelqu'un qui a réalisé vraiment ce qui est Dieu.
Amen. Amen. Когда ты понимаешь, кто Бог, Quand tu comprends qui est Dieu и что Он делает в твоей жизни, et qu'est-ce qu'il fait dans ta vie, ты не захочешь ни на секунду потерять или же испортить эти отношения. tu ne vas pas vouloir détruire cette relation. Вот. Страх Божий именно это и есть. Et la peur de Dieu, c'est ça que c'est. Это не боязнь, что там Бог стоит там с чем-то, как у тебя ударит. Это не в этом речь, не об этом речь идет. Alors la peur de Dieu, c'est pas que Dieu est derrière toi pour te frapper avec quelque chose. Речь о том, Quelque chose de ты mal. боишься, ты не хочешь огорчить Бога. Ok. Alors la peur de Dieu, c'est que toi, tu veux pas agir de la manière pour chacun Dieu. Ты не хочешь, чтобы Дух Святой огорчился. Tu veux pas que le Saint-Esprit soit chacun. Вот именно понимание страха Божьего. Alors c'est ça la compréhension de la peur de Dieu. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Если у человека нет любви к Богу, Alors- нет почтения и смирения, Alors si une personne n'a pas l'amour de Dieu, elle n'a pas le respect. для такого человека Бог и не Отец. Et pour cette personne, Dieu n'est pas son père, Но наоборот, mais au contraire, Бог судья, Dieu c'est un juge, который только наказывает. quelqu'un qui fait juste Он punir. палач, который при любой ошибке ударяет. C'est un juge qui, avec chaque mauvaise chose, il le frappe. Бог не таков. Mais Dieu n'est pas de même. Бог не таков. Dieu n'est pas de même. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Посмотрим с вами одну историю, Alors, on va regarder ensemble une где мы с histoire. вами увидим это проявление. Alors, on va voir ce. Книга Бытие, глава 50. Alors, Genèse, chapitre 50, verset 15. Открывайте. Alors, vous pouvez ouvrir. Написано здесь такие слова. «И увидели братья Иосифовы, что умер отец их, и сказали, что если Иосиф возненавидит нас и захочет отомстить нам за все зло, которое мы ему сделали». Après la mort de Jacob, leur père, les frères de Joseph se disent, maintenant Joseph va peut-être nous considérer comme des ennemis. Il va peut-être nous rendre tout le mal que nous lui avons fait. И послали они сказать Иосифу, отец твой перед смертью своего завещал, говоря, так скажите Иосифу, прости братьям твоим вину и грех их, так как они сделали тебе зло. Страхуются. Alors il envoie à Joseph ce message. Avant de mourir, ton père nous a donné ses ordres. Dites de ma part à Joseph, s'il te plaît, pardonne à tes frères leurs fautes, tout le mal qu'ils t'ont fait. И ныне прости вини рабов Бога Отца твоего. Oui, pardonne-nous cette faute, à nous qui servons le même Dieu que ton père. Иосиф плакал, когда ему говорили это. Quand Joseph entend ces paroles, il se met à pleurer. Пришли и сами братья его, и пали пред лицом его, и сказали, вот мы раби тебе. Ses frères viennent eux-mêmes le trouver. Ils se jettent à ses pieds en disant, nous sommes tes esclaves. И сказал Иосиф, Et Joseph leur répond, не бойтесь, ибо я боюсь Бога. n'ayez pas peur, je ne suis pas à la place de Dieu. Не бойтесь. N'ayez pas peur. Интересно, да? Не бойтесь, потому что я боюсь Бога. C'est très intéressant comment c'est écrit. Donc, n'ayez pas peur quand moi j'ai peur de Dieu. Je crains Dieu. Je crains de Dieu. Вот мы понимаем, что здесь два слова, которые говорят о страхе. Alors, on comprend ici qu'il y a deux mots qui parlent de la crainte. Но когда мы вникаем, мы понимаем, что Иосиф говорит о чем-то отличном друг от друга. Mais quand on commence à étudier, on comprend que Joseph parle de deux choses très différentes. Он говорит, я боюсь Бога. Il dit, moi, j'ai craint Dieu. Страх, который он имеет перед Богом, La crainte qu'il y a devant Dieu, это то, что позволило ему убегать от жены Потифара. ce qui lui a permis de s'échapper de la femme des Potiphar, Это то, что позволило ему c'est ce qui lui a permis отправить пищу и собрать всю семью в Египте. d'envoyer de la nourriture et rassembler toute la famille. Страх, который он имеет перед Богом, La
crainte qu'il avait devant Dieu, Это то, что помогало ему. c'est ce qui lui a permis, Даже в тюрьме, même dans la prison, когда тот человек, который вышел, забыл о нем, même la personne qui est sortie l'a oublié. но когда Иосиф вышел, он стал еще выше этого человека, но по должности. Quand Joseph est sorti de la prison, il y a eu un poste plus haut que la personne qui était sortie. Он не сказал, avant ну ты lui. теперь иди сюда. Et il lui a pas dit, viens-t'en ici. Нет. Non. Библия говорит нам, что страх Господень – это начало мудрости. Dans la Bible, c'est écrit que la crainte de Dieu, c'est le début de la sagesse. И обычно мудрость нужна в управлении. Et là, on en a besoin de la sagesse pour gouverner. И мы понимаем, что в Библии нет лучшего управителя, чем Иосиф. Et on peut comprendre dans la Bible qu'il n'y a pas meilleur gouverneur que Joseph. Мы видим, что он действовал, исходя из страха Божьего, потому что страх Божий – это начало мудрости, и у Иосифа была достаточно мудрости. Et on peut comprendre que Joseph agissait à cause de la crainte de Dieu et que la crainte de Dieu lui donnait de la sagesse. Амен. Amen. О его управлении написано, что настолько он был хорошим управителем, что Патифар даже ничего не знал в своем доме, кроме хлеба. Et il était tellement un bon leader que Potiphar, il ne savait même pas qu'est-ce qui se passait dans sa maison. Потому что он все делал правильно, как нужно. Parce que lui, il faisait tout bien. Страх Господень La crainte – de это Dieu, начало мудрости. c'est le début de la Мы sagesse. ищем мудрости. Nous, on cherche la Мы sagesse. хотим поступать мудро. Nous, on veut, Мы agir, ищем мудрости везде. on veut agir de manière sage et on cherche la sagesse partout. Но только не там, где нужно. Это у Бога. Mais on ne cherche pas où il faut, c'est avec Dieu. Амен. Amen. Люди пишут такие тома книг. Il y a des gens qui écrivent plein de livres. Просто мы читаем разные книги. Plein de livres. Mудрость у Бога. La sagesse. Потому est что chez ни Dieu. в одной книге мы с тобой не найдем описание всех случаев жизни. Parce que dans aucun livre, on va trouver toutes les situations qu'on peut retrouver dans la vie. Мы не сможем найти такую книгу, где есть все нюансы, все ситуации. Мы не найдем. On ne peut pas trouver un livre avec toutes les nuances. Но страх Божий, Mais la peur de Dieu, то, что Бог в тебе вкладывает, ce que Dieu met dans ton это cœur, натура Бога в тебе, c'est la nature de Dieu en toi. поможет тебе ориентироваться везде хорошо. Elle va te permettre de t'orienter partout. Иосиф Joseph, продан il a été vendu в доме Патифара, dans la maison des Potiphar. показал мудрость. Il y a eu de la sagesse. Управлял с мудростью. Il gouvernait avec de la sagesse. Можно сказать, да, конечно, когда ты живешь в доме воспитанного человека, когда там все у него, знаете, все, это же всякие, Патифар, это высокопоставленное лицо, это человек образованный. Конечно, там у него все в порядке. Mais c'est sûr qu'on peut se dire que lui, il travaillait pour Potiphar, qui était quelqu'un qui était très organisé, qui était haut placé dans la société. Donc, c'est sûr que tout était déjà Там, organisé. наверное, легче работать, потому что это же люди, ну, он как воспитанный, там тебе не оскорбляют, там тебе, ну, конечно, нормально, можно там работать. Ça devrait être facile de travailler là parce que tout le monde devait être éduqué et tout le monde ne te disait pas de Но дело в mauvaises том, choses. что кроме Патифара, потом он попал в тюрьму. Mais après Potiphar, il est tombé en prison. А что там тоже одни воспитанные, что ли, люди? Et là-bas, il n'y avait pas juste des gens éduqués. Вы понимаете, то есть вот тут он управлял на свободе. Et ici, il gouvernait dans la liberté. Здесь он попал и управляет там, где он сам заключенный. Et maintenant, il est dans la prison où lui est un prisonnier. Он попал туда как заключенный. Через время он стал даже там управителем. Et même s'il était prisonnier au début, il est devenu gouverneur après un certain temps. Мудрость Божья поднимет тебя, откуда ты был, и поставит тебя выше. La sagesse de Dieu va te monter. Независимо от того, где ты находишься, обстоятельства, мудрость Божья, именно страх Божий, который в тебе, оно поможет тебе. Peu importe les situations, la peur de Dieu va t'aider à monter. Поэтому страх Божий Pour ça, la crainte это de не Dieu, что-то негативное, c'est pas quelque chose de négatif, это позитивное. c'est positif. По-человечески Иосиф должен был возненавидеть и отдать им за свои дела. Selon les humains, Joseph devait se venger et faire aux autres comme les autres lui ont fait. И, конечно, братья постраховали. Et pour ça, les frères, ils sont allés le voir. Они, знаете, папа сказал, ну, они, где там папа сказал, не видели нигде. Ну, Ils ont vu nulle part que papa leur a dit, mais ils sont allés le я, честно, le voir. еще не видел, но как-то они верой. Как бы папа сказал перед смертью, папа твой папа, Яков, он сказал, чтобы ты просил братьев твоих. И, между прочим, это мы, эти братья. Et c'est comme si on dit, oh, Joseph, notre père, Jacob, notre père, avant de mourir, il nous a dit, pardonnez vos frères. Et c'est nous les frères. Знаете, когда он увидел их,
Et quand il les a он vus, говорит, ребят, il a dit- не бойтесь, il leur a dit, n'ayez pas peur, я боюсь Бога. je crains Dieu. Два слова, 2 mots но которые по контексту говорят о разном. que dans le contexte, ils disent une autre chose. Не бойтесь. N'ayez pas peur. Страх, о котором он говорит им, не бойтесь, La peur qui parle dans ce contexte, не бойтесь, Не это папа. другой страх, который сейчас мы посмотрим. Это называется страх как дух, который сковывает. alors c'est une autre peur qu'on va parler maintenant, c'est la peur d'un esprit. Страх, о котором он говорит, Et c'est la peur qui lui что peur. ибо я боюсь Бога, Il dit, je crains Dieu. это состояние, C'est un état. это его состояние постоянно с Богом. C'est un état qui est tout le temps avec Dieu. Из-за того, что я постоянно с Богом, Et comme je suis tout le temps avec из-за Dieu, того, что я с Ним постоянно хожу, je marche tout le temps avec Dieu. зачем мне испортить это, наказавший вас? Pourquoi je vais briser cette relation en vous punissant? Что я выиграю в этом? Qu'est-ce que je vais gagner de ça? Поэтому, Pour ça, знаете, иногда в жизни dans la vie, ты смотришь на людей, tu regardes des gens, иногда ты о нем говоришь какие-то странные вещи, là tu dis des choses bizarres sur lui. ты оскорбляешь его, иногда, знаешь, иногда ты думаешь, что он не отвечает, Et tu lui dis des mauvaises choses, et cette personne-là, tu penses qu'elle ne te répond pas, или он не знает, ou elle ne le sait pas, или он не способен тоже что сказать, ou il n'est pas capable de te répondre, или поставить тебя на место, ou te mettre à ta или place, поставить меня на место. ou me mettre à ma place. Не в этом дело. Mais c'est pas dans ça. Человек просто имеет страх Божий. Он не хочет поступить так, чтобы не портить отношения с Богом. C'est juste que cette personne a la peur de Dieu, il ne veut pas agir de cette manière pour briser sa relation Он avec думает Dieu. не о тебе на самом деле, этот человек. En vrai, elle ne pense même pas de toi. Он думает о себе. Elle pense de toi-même. Зачем мне воздать зло за зло, и при этом я потеряю вот отношения с ним? Pourquoi je devrais faire du mal pour du mal et briser ma relation Не avec потому, что Dieu? человек, он слабохарактерный. Ça ne veut pas dire que cette personne elle a Не pas de потому, что он caractère, слабый. et pas parce qu'elle est И faible. Иосиф не был слабым. Joseph n'était pas faible. И даже если бы он был слабым, у него была власть. Et même s'il était faible, lui, Вы понимаете, то il есть avait le он pouvoir. мог быть слабым, да, как младший брат, но у него теперь, он имел власть, он был вторым человеком в Египте. Comme le plus petit frère, il avait peut-être, comme le plus petit frère, il avait peut-être pas le pouvoir, mais il avait le pouvoir dans la ville. Поэтому, И гувернер. используя его власть как начальника, он мог бы им взять зло. Alors, en utilisant son pouvoir comme leader, il aurait pu leur faire du mal. Даже не показывая свое лицо. Et même pas en leur montrant son visage. Вы помните, однажды он взял трюк, когда пришли, покушали, он попросил там, пожалуйста, положите в сумке у Вениамина, как вот, чашу. Est-ce que vous vous rappelez, comme quand ils sont venus, il a dit à un de ses serviteurs, allez mettre une coupe dans le sac de Что Benjamin. никто из них, когда нашли, не мог догадаться об этом. Et quand ils l'ont trouvé, les autres n'auraient pas pu penser. Что именно, то есть он мог бы им взять зло, даже они бы об этом даже не подозревали, как обычно наши в некоторых странах люди делают зло против верующих, против христиан, используя других людей. Alors, les autres n'auraient même pas pu penser que c'est Joseph qui aurait fait du mal si Joseph aurait voulu leur faire du mal. C'est comme dans le monde maintenant, il y a des personnes qui envoient des gens pour faire du mal à des chrétiens. В многих странах верующих они просто их, как называется, их стесняют. Alors, dans plusieurs pays, ils oppressent les chrétiens. Я даже помню, были даже времена, когда я еще был в Украине, Il y avait dans les temps, je me rappelle, en Ukraine, в том регионе, где я был такое определенное напряжение, dans la région où j'étais, il y avait une что certaine мы pression. организовали большую конференцию. Nous, on donnait une grosse conférence, Вообще организовали большую конференцию. une énorme conférence, И все приглашены. et tout le monde était invité. Был Карл Густав приглашен. Car Gustave. Областная конференция. Мы арендовали, я был администрацией, мы заплатили за аренду. Et nous, on a loué Все. une place. On a И в payé. день конференции утром люди уже съезжают. Мы за 2-3 месяца уже все было готово. Реклама, все везде. Alors, même 23 avant, tout était déjà préparé. Il y avait de la publicité partout. La journée même, les gens s'en venaient. И утром я прихожу, чтобы... И мне говорят, Приск, просто вы зал не берете. Et le matin, je viens, et là, il y a quelqu'un qui vient me voir, il me dit, Prisque, vous ne pouvez pas prendre cette salle. Я... В смысле? Et j'étais comme, quoi? Мы не можем вам дать. On ne peut pas vous donner cette salle. Я-то понимал, что это не он не хочет дать. Et je comprenais que c'est pas lui qui voulait pas me le donner.
Если он не хотел, он бы не подписал контракт. Et si lui ne voulait pas me donner la salle, il aurait Он pas бы не signé le брал contrat. деньги. Il n'aurait pas pris mon argent. Это был большой дика, самый большой дика. Говорит, мы вам деньги возвращаем. En plus, il a dit, on va vous retourner l'argent. Когда тебя дика деньги возвращает, знаешь, что серьезно там. Alors, si la personne responsable vous retourne l'argent, ça veut dire qu'il y a quelque chose. Поэтому qui- Иосиф мог бы сделать через другие руки, им плохо, и они бы никогда не думали, что Иосиф сделал. Alors, Joseph aurait pu leur faire du mal à travers quelqu'un d'autre. Eux autres, ils n'auraient jamais su. Человек, который имеет страх Божий, Mais une personne qui a la peur de Dieu, он не злопамятный. il ne se rappelle pas du mal. Аминь. Amen. Человек, который имеет страх Божий, Une personne qui a la peur, la он не crainte de воздает Dieu, зло за зло. il ne fait pas le mal pour du mal. Потому что он понимает, что сделавший это, я огорчу Бога. Parce qu'il comprend que si je fais ça, je vais chagriner Dieu. Поэтому Иосиф и говорит, Pour ça, Joseph il dit, не бойтесь, n'ayez pas peur. не бойтесь. Вам даже не нужно мне ваши аргументы, которые вы там придумали. Они не нужны здесь. N'ayez pas peur. En vrai, j'ai même pas besoin de vos arguments. que Иосиф vous avez здесь inventés. ответил им, Joseph leur a répondu. здесь фактически, что я это делаю не из-за папы. Et c'est écrit que je le fais pas pour mon père. То есть, когда мы читаем внимательно, он отвечает им, что то есть, не потому, что там папа сказал все, он говорит, потому что я боюсь Бога. И все, вот ответ. Et c'est pas écrit que oh, je le fais parce que j'ai peur de mon père ou pour mon père. Non, et c'est écrit que je le Не fais потому, что en вы там crainte как-то de Dieu. сговорились, там как-то послание меня отправили, потом опять вы сначала посланник отправили, потом сами пришли, как бы, знаете, поэтапно. Не это, просто я боюсь Бога и точка. Il a dit que je le fais juste parce que j'ai la crainte de Dieu. Point. Страх Божий La crainte de Dieu помогает. aide. Помогает тебе, Elle помогает t'aide. мне. Elle m'aide. Страх Божий, когда мы его развиваем, образ Божий в нас тоже лучше и лучше проявляется. Quand on développe la crainte de Dieu, l'image de Dieu en nous se développe aussi. Страх Божий, чтобы это лучше, нам было легче. La crainte de Dieu, c'est pourquoi Мы с вами говорим on a de la facilité. слова из Библии, On dit des paroles de la Bible. что Бог со мной везде, куда бы я ни пошел. Dieu est avec nous partout où je vais aller. Хорошо. Как раз страх Божий, OK, donc la это crainte de Dieu, когда у нас есть осознание, что на самом деле Бог со мной везде, не только когда мне трудно. la crainte de Dieu, c'est quand on a la compréhension que Dieu est avec nous tout le temps, même quand c'est difficile, Не только когда нам трудно, et pas juste quand on a envie des moments difficiles, но и когда нам хорошо, mais quand on vit bien, но и когда мы поступаем нехорошо. et aussi quand on agit mal, Потому что Он со мной. parce que lui est avec moi. Поэтому, когда есть такое осознание, Quand il y a cette révélation, страх Божий даже поможет тебе уйти от греха, la crainte de Dieu va t'aider à aller partir du péché, победить грех, de combattre le péché. осознание, что я с Богом. Я сейчас иду и иду грешить, и я с Богом. Alors la compréhension que Dieu est avec moi, et là maintenant je marche pour aller pécher. Вы понимаете, вот, именно страх Божий, то есть Бог там не орет, Он там не стоит с палкой, Он тебя не бьет, просто именно осознание, что Он со мной. Alors la crainte de Dieu, Dieu n'est pas derrière moi pour me frapper, il me suit partout. Non, c'est une compréhension, une réalisation que je comprends que Dieu est avec moi. Иосиф не собирался мстить, Et Joseph ne voulait pas se venger. не делать зло своим братьям. Il ne voulait pas faire du mal à ses frères. Он им сказал, Il leur a dit, я имею страх Божий. j'ai la crainte. И когда Иосиф был у дома Патифара, там написано, что и он делал все, потому что Бог был с ним. Et c'est écrit, quand Joseph était dans la maison des Potiphar, il faisait tout car Dieu était avec lui. Аминь. Вот Аминь. что есть страх Божий. Alors c'est ça la crainte de Dieu. Постоянное осознание, что везде, где бы ни находился, что бы ни делал, где бы ни оказался, Бог со мной. C'est une compréhension constante que peu importe ce que je fasse, Dieu est avec moi. Это как когда мы сдавали экзамен, да, иногда, знаете, я знаю, что вы все когда-то сдавали экзамен, ну, в учебном заведении, в институте, там где-то. C'est quand on fait un examen, exemple au cégep, à l'université, Знаешь, иногда ты там приготовил хорошую маленькую бумажку, ну, чисто для помощи. alors parfois tu fais juste préparer un petit papier Ну, pour de шпаргалку l'aide. по-нашему. Но постоянно в зале есть учитель. И тебе не повезло, он стоит как раз перед тобой. Et tout le temps dans une salle, il y a un enseignant, et là, tu as la malchance, il est à côté de toi.
А он не шевелит, никуда не движется. Он просто стоит себе на зал смотрит. Как раз рядом с тобой, и ты там сидишь как просто, Господи, пускай 2 шага делать туда. Там друг другу передают какие-то вещи. Тебе повезло. Твой учитель с тобой, рядом. Alors toi, tu l'as et tu demandes, Dieu, est-ce que tu peux faire qu'il s'en aille un peu? Mais non, il reste là à côté de toi et toi, tu as de la chance parce que ton enseignant, il est à côté de toi. Тебе повезло в кавычках, потому что он рядом. Tu as de la chance en guillemets parce qu'il est à côté То de есть toi. даже то плохое, которое ты собрался делать, ты не делаешь не потому что, просто потому что он рядом. Alors le mal que tu voulais faire, tu le fais pas parce que lui est avec toi. То есть осознание того, что учитель сидит рядом со мной, это помогает тебе не достать. Alors la compréhension que ton enseignant à côté de toi te permet de ne pas tricher. Но то же самое, осознание, что Бог с тобой, поможет тебе не достать, как сказать, кувалду и обратно ударить того, кто тебя ударил. Et la même chose, la compréhension qui dit que Dieu est avec toi va pas te permettre de prendre un bâton puis frapper ton prochain. Qui t'avait frappé Qui t'avait auparavant. dit mal. Когда ты приготовил, возможно, ты приготовил уже. Peut-être tu l'as déjà préparé. Возможно, ты говоришь, этот раз, сколько, là дальше. Как увижу, выскажусь. Peut-être tu dis, oh, quand je vais le voir, je vais tout lui dire. И ты подходишь, и вы встречаетесь. Et là, vous vous rencontrez. И в этот момент такой, ты понимаешь, что ты Божий ребенок, что Бог с тобой везде, куда бы ты ни пошел. Et là, tu as une révélation que tu comprends que tu es un enfant de Dieu et Dieu est avec toi, peu importe où tu es. И слова, которые были хорошо в кармане, просто хочется достать их. Et les paroles qui étaient comme dans ta poche, que tu peux les prendre Ты хочешь достать, et tu peux les prendre. и ты смотришь, он здесь. Et tu dis, oh, il est ici. Приветствую, брат, приветствую, сестра. Как дела? Так хорошо, слава Богу. Et là, tu es comme, ah, allô, frère, allô, sœur, comment vous allez? Что помешало? Alors, c'est quoi qui a dérangé? Твое или же мое осознание, что он здесь со мной. Alors, c'est ta compréhension et ma compréhension qui, lui, est ici. Это есть страх Божий. Et c'est ça la crainte de Dieu. Не бойтесь, ибо я боюсь Бога. Et n'ayez pas peur quand moi je crains Dieu. Не бойтесь меня, другими словами. N'ayez pas peur de moi. Не бойтесь за свою жизнь. Ne craignez pas pour vos vies. Я вам плохого ничего не сделаю. Je vais rien vous faire du mal. Есть того, которого я боюсь. Parce qu'il y a c'est lui de qui j'ai peur. Мое отношение с ним настолько ценно, что я не хочу из-за каких-то пустяков с вами тут все это испортить. Ma relation avec lui est tellement précieuse que pour une petite chose, je ne vais pas la détruire. Аминь. Amen. Вот что есть страх Божий. Alors c'est ça la crainte de Dieu. Иисус также учил о страхе Божьем. Et la même chose, Jésus nous enseignait sur la peur. Матфея la crainte 10 de Dieu. главу, Dans Matthieu, chapitre 10, стих 28. le verset 28, Написано. c'est écrit. И не бойтесь убивающих тело, души же не могущих убить. N'ayez pas peur des gens qui tuent le corps. Ils ne peuvent pas tuer la vie qui est en vous. А бойтесь более того, кто может и душу, и тело погубить в гиене. C'est lui que vous devez respecter avec confiance, c'est Dieu. Lui a le pouvoir de vous faire mourir tout entier dans le lieu de souffrance. Вы услышали, да? Respecter avec confiance. Respecter avec confiance. То есть, как сказать, уважать с таким почтением. Alors, c'est écrit, respectez-le avec de la confiance. То есть Иисус также учил о страхе Божьем здесь. Alors, Jésus aussi enseignait sur la crainte de Dieu. Он фактически как Иосиф. Не бойтесь этот страх, но бойтесь этого. C'est comme Joseph, il disait, n'ayez pas cette peur, mais craignez de lui. Иисус говорит, бойтесь более того, кто может и душу, и тело. То есть бойтесь Бога, то есть уважайте Бога. Alors, c'est écrit, ayez confiance, c'est lui qui a le pouvoir sur votre esprit et sur votre mort. В книгу Исход 20:20 Dans le livre de Exode, chapitre 20, verset 20. мы знаем, что Иосиф ходил в страхе перед Богом. Иисус, Сын Божий, также ходил в этом же страхе перед Богом, потому что он говорит, что я не делаю ничего от себя.
Все, что я делаю, я вижу у моего Отца. Я не хочу нигде нарушить. Alors Jésus, il marchait dans la crainte de Dieu. Il disait, moi, je fais tout ce que Dieu me dit et je veux aller contre rien. Он говорит, я делаю то, что угодно моему Отцу. Alors je fais ce que Dieu il veut, То, что его угождает. ce qui lui plaît. И здесь можем также видеть пример Моисея. Ici, on peut voir l'exemple avec Moïse. Слова написаны здесь. Исход 20:20. И сказал Моисей народу, не бойтесь, Бог пришел, чтобы испытать вас, и чтобы страх его был пред лицом вашим. Et c'est écrit dans Exode 20. Moïse dit au peuple, n'ayez pas peur, Dieu est venu voir si vous alliez lui obéir. Il veut que vous le respectiez et vous ne commettiez pas de péché. То есть, чтобы испытать вас, и чтобы страх его был пред лицем вашим, дабы вы не грешили. То есть, когда страх Божий перед нашим лицом, что такое страх Божий? То есть, именно это почтение, оно будет как бы помогать нам не грешить. Alors, la crainte de l'Éternel, c'est ça, le respect qu'on doit avoir pour Dieu pour ne pas pécher. Итак, и последний страх Et la dernière peur, – это дух страха, о котором больше всего мы имеем в виду, когда мы говорим о страхе. et la dernière peur, c'est l'esprit de la peur et c'est de ça qu'on réfère quand on parle de la peur. Первый страх, который я говорил сегодня, Alors, la première peur que j'ai parlé aujourd'hui, естественный страх c'est la peur naturelle. – это чувство, Alors, c'est nos émotions. врожденное в каждом. C'est avec quoi qu'on est Это naturellement. чувство. C'est des Второй émotions. страх La deuxième peur, – это состояние, ведь отношения, которые это постоянно, то есть это атмосфера, которая у тебя постоянно с Богом, состояние твоих отношений с Богом. alors c'est un état constant qu'on a avec Dieu, c'est l'atmosphère, notre relation avec Но Dieu. страх, который сейчас буду говорить, Et maintenant, la peur que je vais parler maintenant, это именно дух, c'est l'esprit который, в отличие от Духа Святого, qui, en différence du Saint-Esprit, делает что-то другое. fait quelque chose d'autre. Написано, Римлянам 8:15. Dans Romains 8:15, Потому что вы не приняли духа рабства, чтобы опять жить в страхе, но приняли духа усыновления, которым вызываем Ава Отче. et l'esprit que vous avez reçu ne fait pas de vous des esclaves qui ont encore peur, mais il fait de vous des enfants des dieux. Et pour cet esprit, nous crions vers Dieu en lui disant Abba Père. И второе место Писания, 2 Тимофея 1:7. Et dans 2 Timothée 1:7, Написано, ибо дал нам Бог духа не боязни, но силы и любви и целомудрия. en effet, l'Esprit Saint que Dieu nous a donné ne nous rend pas timides. Au contraire, cet esprit nous remplit de force, d'amour et de maîtrise de soi. Расширенный перевод говорит здесь. Et une autre traduction dit, Потому что дух, которого Бог даровал нам, parce que l'esprit que Dieu nous donne не заставляет нас испытывать страх, ne nous oblige pas à ressentir de la peur, но Он mais lui, источник силы, любви и самообладания. alors c'est lui qui est la source de la force, de l'amour et de la maîtrise de soi. Здесь я буду пойти глубже из-за времени, я просто покажу, что, смотрите, третий страх, как бы разновидность, я взял 3. Естественный, я взял второй, страх Божий, и третий, страх, который дух. Alors, dans nos 3 peurs, maintenant on va voir la troisième. On avait la peur naturelle, la crainte des dieux, et maintenant c'est l'esprit de la peur. Написано здесь, что вы не приняли духа рабства, чтобы ходить в страхе. C'est écrit que vous avez l'esprit de l'esclavage pour marcher dans l'esclavage. Страх – это дух, La peur, c'est un esprit. который, если человек не победил, этот дух будет сковывать этого человека. Alors, si une personne n'a pas vaincu l'esprit de la peur, cet esprit va commencer à la détruire. И человек уже не будет жить так, как он живет нормально, его действия будут исходить из этого страха. Et la personne ne va pas continuer à vivre normalement. Ses actions vont être issues de l'esprit de la peur. Я эту тему потом лучше продолжу, чтобы не sakать. Я скажу пример, который вам покажет очень странный пример, Et je vais continuer cette prédication après, mais je vais vous donner un exemple. который покажет нам, как дух страха может на человека повлиять. Et on peut voir comment l'esprit de la peur peut agir sur une personne. Давид победил Голиафа. David a vaincu Goliath.
abetom znali все. Tout le monde connaît ça. И пели песни. Ils chantaient sur ça. И там Давид, там, как его, тот Саул тысяч победил, а Давид там десятки тысяч. Alors Saul, toi, t'as détruit 1000, mais David a détruit 10 000. И женщины пели. Et les femmes, elles chantaient. Хороводы шли, и все. То есть известный человек Давид. Alors c'est une personne très connue. И даже филистимляне знали о Давиде, Même les Philisticiens, ils connaissaient David. потому что он убил Голиафа. Parce qu'il a tué Goliath. Голиаф был из Зефа. Goliath était de la ville de Zeph. И через время Et après un certain temps, Давид узнает, что Саул, хочет его убить. David apprend que Saul veut le tuer. И этот Давид, который не боялся Голиафа, когда Саул боялся Голиафа, Alors c'est David qui n'avait pas peur de Goliath, quand Saul il avait peur de Goliath, потому что Саул был дома, когда Голиаф там выступал, он не вышел. parce que Saul il était à la maison pendant que Goliath... Если твоя армия не выходит, ты генерал выходи. Он же не выходил. Alors comme quand l'armée ne va pas le commander, c'est en vrai le général qui devrait aller le... И Давид охвачен страхом. Et là, David est rempli de peur Он убегает. et il s'échappe. Куда он убегает? Как вы думаете? Вот, страх. Вот. Знаете, страх. Вот. Куда он убегает? Как вы думаете? Куда он убегает? Et c'est eux qui s'échappent. Qu'est-ce que vous pensez que la peur l'a guidé vers où? Пока он бежит, он убегает. Quand, Он попадает к священнику. là, il part, il s'en va de la peur. Et là, Он il говорит se священнику. rencontre un Священник говорит, а куда sacerdote. ты бежишь? Et le sacerdote lui dit, Он où говорит, tu не, cours? я не убегаю, просто меня отправили на особенную задачу от царя. Et là, David lui dit, ah, mais moi, m'échappe des personnes. Вот, видите, Le roi от m'a envoyé. страха он начинает обманывать даже в Дом Божий. Он находится вот в храме, вот, он священнику вот так, в упор, просто лжет еще как. Et là, il est dans le temple de Dieu, il commence à mentir au sacerdote en disant qu'il y Не a на une улице, mission именно в spéciale. самом храме, где священник, вот, просто он его просто... Et il n'est même pas dehors, il est dans le temple, il commence à mentir. Он говорит, между прочим, у тебя нету здесь никакого оружия, ничего нет у тебя тут. Et là, il dit, est-ce que tu as une arme? Потому что настолько задача была быстрая, что я даже не успел даже оружие взять какое-нибудь. Parce que ma mission était tellement rapide que j'ai même pas eu le temps de prendre une arme. Знаете, Бог интересный. Вот. И священник достает ему, что ему дает священник? Et qu'est-ce que le sacerdote lui donne? Меч Голиафа. Il lui donne l'épée de Goliath. Дает ему, все, вот меч Голиафа. Et là, il dit, voici l'épée Вот de Goliath. он берет меч Голиафа. Et là, il prend l'épée. Страх тебе заставит такие вещи делать, что когда ты нормально ты думаешь, это я что же такие вещи делать? Et la peur t'oblige à faire И quelque как вы chose. думаете, куда он убегает, Давид? Et comment vous pensez que Goliath... Чтобы il part? спрятаться. С мечом Голиафа еще. Il part avec l'épée de Goliath, c'est caché où? В, как, не провинции, ну как называется, в племени. Он убегает, чтобы прятаться от Саула к царю Alors qu'il s'échappe из de Saul. Гефи, то есть к царю, откуда родом Голиаф. Il s'échappe dans la ville, dans le royaume où Goliath est né. Вот, страх, то есть, знаете, когда страх, ты бежишь куда угодно, ты даже не знаешь, то есть, вот, это великий Давид. И он туда приходит, бежит. Alors avec la peur, Еще с мечом Голиафа еще. alors qu'il court là-bas avec l'épée de Goliath dans la ville où Goliath est né. И когда он туда попадает, Et quand il se ramasse là-bas, через время он потом начинает осознавать, куда же я пришел. et là, il se demande, oh, il réalise d'où je suis venu. Куда я попал? Il dit, comment je suis arrivé? Нужно было бежать, но не сюда же бежать. Il dit, je devais courir, mais je devais pas courir à cet endroit. Попался я. Oh. И люди начинают говорить, это же меч Голиафа. Et là, les gens disent, oh, c'est l'épée de Goliath. Это же Давид. Oh, mais ça, c'est David. Это же он убил нашего Голиафа. C'est lui qui a tué notre Goliath. Вот вам preuve, preuve. Доказательство, вот у него меч Голиафа. Alors, voici la preuve, lui, T'as a vu l'épée de что? Goliath. Он больной, он все в уме у него, как он мог здесь к нам... Et les gens disent, est-ce qu'il est sain David mentalement? понял Comment il всё. s'est ramassé ici? Ай, David a compris. жизнь пахнет тут не то, что нужно. Что нужно делать? Alors, qu'est-ce que je dois faire? Пока он соображает, об этом уже доносят царю. Alors, dès qu'il réalise ça, cette nouvelle est И donnée царь au говорит, roi. Давид, сюда! Et le roi lui dit, viens ici. Вот. Давид, великий Давид, Alors, le grand David, мощный Давид, le puissant David, приходит к царю, vient voir le приводит, roi. он, Puis là, il s'est fait le fou. это кто такой?
И он открывает, и все течет у Давида. Все течет. Он там, он прыгает на стене, он царапает стену. Вот что страх. То есть он понял, что тут надо... То есть вот страх, который у него вначале был, когда он побоялся De la peur qu'il y avait Saoul. au début de Saul. Вот видите, куда этот страх его толкнул. И обмануть священника прямо в Доме Божьем. Взять меч Голиафа, пойти не в другую сторону, а пойти прямо в стан тех, которые тебя давно разыскивают. Alors, il s'est parti avec la peur de Saul, il est allé dans le temple de Dieu. И Il a он menti. перед царем, он прикидывается больным, просто псих больным. Et là, il se fait passer par un malade. Он, даже люди, которые были в шоке, он там искорочивается, он все течет, все, он валяется, падает. И царь, посмотрите, ребята, вы точно уверены, это Давид, что ли? Et là, il y a la bave qui coule, il se fait passer par un fou. Et le roi dit, c'est Он не vraiment похож на David. Давида. Давайте его отсюда вон выкидывайте, Давид таким не может быть. Il ne se ressemble pas à David, mettez-le dehors. David ne peut pas être de même. Я просто показал, видите, что страх может делать с человеком. Alors, je vous ai montré qu'est-ce que la peur peut faire avec un être humain. Великан! Un géant. Теперь он стал как больным, Et maintenant, притворился. il est devenu comme Все un malade. это страх. Et c'est toute la peur. Потому что страх, он загоняет тебя. Parce que la peur t'en va dans un endroit. Но ты должен знать, Et tu dois есть savoir, один страх, il y a une peur который изгоняет все остальные страхи. qui met en dehors toutes les peurs. Страх Божий. C'est la crainte de Dieu. Аминь. Amen. Если ты будешь ходить в страхе Божьем, Si tu vas marcher dans la crainte de Dieu, это упование на Бога. Это упование на Бога. c'est une louange pour Dieu. Ты не будешь бояться никакого. То есть тебе не нужно будет переживать за эти, говорят там, это вещь. Люди о тебе говорят, ты только смотришь на это, говоришь, тут ковид, тут 3 ковида, тут 8 ковида. Поймите одно, ты доверяешься Богу, ты уповаешь на Бога. Tu n'auras pas peur de rien, tu n'auras pas peur de la COVID, des gens qui parlent dans ton dos. Toi, tu loues Dieu. Et tu as Какая бы la crainte de ситуация? l'Éternel. Ты Peu будешь importe la доверяться situation. Богу. Я, конечно, понимаю, что у страха здесь, я не хочу взять другую грань, да, где можно стоять в твердой вере, изгонять страх, связывать, я знаю об этом, это другой раз. Я просто показал другую грань сегодня, что страх Божий поможет тебе устоять там, где никакой страх тебе не войдет, когда страх Божий есть у тебя. Alors moi, je voulais parler d'une peur, que quant à la crainte de l'Éternel, il n'y a aucune autre peur qui peut rentrer. en Потому что в dedans Библии de написано, toi. я не вспомню стих, что если ты будешь ходить, то страх Божий будет оберегать тебя. Parce Я qu'il просто не помню, но страх Божий будет охранять тебя, написано. y a un verset biblique qui dit que la crainte de Dieu va te protéger. Аминь. Amen. Давайте встанем, дорогие Alors братья и mettez-nous сестры. debout. Итак, мы говорили сегодня о страхе. Alors on a parlé aujourd'hui de la peur. Естественный страх La peur naturelle, – это хорошо. c'est bien. Нужно это иметь. Il faut avoir ça. Нужно это иметь. Il faut l'avoir. Это рассудительность. Ça nous permet Это de... мудрость. C'est de la sagesse. Мы поговорили о страхе Божьем. On a parlé de la crainte de Dieu. Тоже положительный. Aussi positive. Он нужен. On en a besoin. Когда человек теряет страх Божий, он теряет образ Бога в себе. Quand quelqu'un perd la crainte de Dieu, il perd l'image de Dieu en lui-même. Я не говорю, что он теряет веру, как христианин. Просто даже просто как человек. Просто как человек. Je dis pas qu'il perd sa foi, je dis juste qu'il perd comme Есть un люди, être которые humain. не рождены свыше, которые понимают, что убивать это нельзя убить, лишить жизнь другому человеку. Он понимает, почему? Потому что в него образ Божий. Он тоже понимает, что это тоже человек. Alors, il y a des personnes qui ne sont pas nées de nouveau et ils comprennent que tuer, c'est mal parce qu'ils ont été faits à l'image de Dieu. А Ils тем sont более dans le мы с вами, как дети Божьи, Alors, nous, comme des enfants de когда мы Dieu, говорим о страхе Божьем, мы говорим о нашем доверии quand к on Нему. parle de la crainte de Dieu, on parle de notre Мы confiance envers говорим о lui, нашем почтении к Нему. de notre honneur envers lui, Мы говорим о нашем уважении к Нему. de notre respect envers lui. И третий страх Et la troisième peur, есть дух. c'est un esprit. Он приводит, вы не приняли духа рабства. Alors, vous n'avez pas pris l'esprit du esclavage. Библия говорит нам, что где Дух Святой, там свобода. C'est écrit où il y a le Saint-Esprit, là-bas, il y a la liberté. Вы понимаете вот разницу? Vous comprenez la Где différence? Дух Святой, Дух Божий, там свобода. Là, il y a le Saint-Esprit, il y a la Где liberté. Дух страха, там рабство. Et là, il y a l'esprit de la peur, il y a l'esclavage. И мы призваны, Библия говорит, Et nous, on est appelés, la Bible dit, к свободе. à la liberté. Аминь. Аминь. Мы призваны не к рабству, On n'est pas appelés à l'esclavage, но мы призваны к свободе. on est appelés vers la Мы liberté. призваны к свободе. On est appelés à la Мы liberté. призваны к свободе. On est appelés à la Поэтому, liberté. дорогие,
Alors, chers, держитесь с Богом. tenez-vous à Dieu. Пусть ничто не смущает тебя. Puisse rien. Я могу сказать места Писания, что тут не смущает есть, там и все. Я не говорю об этом, я показал себе на грань, страх Божий. Alors, je veux juste vous montrer c'est quoi la crainte de Dieu. Именно страх Божий, он поможет тебе устоять. La crainte de Dieu va te permettre de rester debout. И больше никакой страх не сможет одолеть тебя. Il n'y a qu'une autre peur qui va pouvoir te battre. Иосиф, везде, где он оказывался, он не боялся. Почему? Потому что Бог был с Иосифом, и он был с Богом. Joseph, partout où il allait, il n'avait pas peur parce que Dieu était avec lui. Et il craignait Dieu. Страх Божий доверяет. La crainte de Dieu fait confiance. Иосиф, он обнял братьев своих. Lui a donné un câlin à ses frères. Он знал их намерения. Il savait, Он c'est quoi leur знал, что они intention. сделали. Il savait ce qu'ils ont fait. Какая боль была ему, но он обнял. Lui, Страх Божий la crainte de Dieu помогает тебе vous aide быть выше à être plus haut этих критиков, этих злоречий, этих на тебя и то, и то. Ты выше этого. Ты ценишь то, куда ты идешь, ты ценишь свое призвание, ты ценишь отношения с Богом. Les craintes de Dieu t'aident à être au-dessus de tous les malentendus, de toutes les mauvaises choses qu'ils disent de toi. Ça te permet d'avancer. Знай одно. Sache, Ты не принял дух боязни. tu n'as pas accepté l'esprit de la peur. Ты принял другого духа. Tu as accepté un autre esprit. Где Дух Святой, Là où il y a le Saint-Esprit, там свобода. il y a la liberté. Где Дух Святой, Là où il y a le там Saint-Esprit, нету страха. il n'y a pas de peur, Кроме, естественно, и страха Божьего. sauf la peur naturelle et la crainte de Dieu. Амин. Аминь. Но страха как дух, у него нету места в твоей жизни, потому что там Дух Святой. Где он найдет место? Mais l'esprit de la peur n'a pas de place en toi parce que c'est le Saint-Esprit que Мы cette place en пускаем toi. страх через то, что мы слышим, через мы видим. Мы Alors, пускаем его. Nous, on laisse entrer la peur parce qu'on voit. Parce Это qu'on дух, regarde. который находится вне нас. Alors, c'est un esprit qui est Он pas не en nous. врожденный в нас. Il n'est pas à l'intérieur de nous. Врожденный – это естественный, это, как именно, естественно, да. Но остальное, который сковывает, это дух. Он ищет окно, как бы войти и остаться. Alors, l'esprit de la peur essaie de rentrer en nous. C'est pas quelque chose de naturel, instinctif. Если люди, ты с ним пообщался, потом отошел, значит, ты начинаешь сам бояться, ты думаешь, что, а чего я боюсь? Я до этого не боялся. Il y a des gens avec qui tu parles et tu t'en vas d'eux et tu commences à avoir peur et tu te dis pourquoi j'ai peur. Я тебе говорю, ты пообщался, потом думаешь, да, я боюсь. Потом сидишь сам, думаешь, стоп, Приска, а что ты боишься вообще? Alors, tu as une conversation avec eux, tu commences И à ты avoir peur. понимаешь, что я только что покушал какую-то пищу, которая, не нужна. Alors, tu comprends que tu as mangé quelque То chose есть que tu n'as pas dû. человек тебя убеждает бояться. La personne te convainc d'avoir peur. Он тебя убеждает, ты должен бояться. Elle te convainc que tu dois Почему avoir я peur. должен бояться? Mais pourquoi je dois avoir peur? А через 5 лет что будет, ты не понимаешь? Ну, извини, дай мне хоть жить этот год, второй год, третий год, но через 5 лет, ну будет, что будет, я с Богом, я не знаю, будет, что будет. Alors, tu dis dans 3 ou 4 ans, dans 5 ans, moi je vais être avec Dieu. Alors, ce qui va arriver va t'arriver. Я не говорю, что мы не были рассудительными, поймите правильно. Alors, je ne vais pas dire que vous soyez. Que vous ne sachiez pas discerner. Я просто говорю о том, храните свои, эти двери, эти уши, Je vous dis, gardez vos oreilles. храните свой разум. Gardez votre intelligence, votre cerveau. Я просто не хочу пойти дальше эту тему, я остановлюсь здесь. Alors, je vais finir ici. Разум нужен. Alors, l'intelligence, on en a besoin. Некоторые вещи, Библия говорит, что вы не приняли духа боязни, но вы приняли духа силы, любви и целомудрия. Alors, la Bible dit que vous ayez l'esprit. Значит, если тут страх есть, целомудрие должен быть. Alors, si ici il y a l'esprit de la peur, il faut qu'il y ait la sagesse de l'autre. Есть вещи, тебе об этом рассказывают, Il y a des choses que tu t'entends parler. и ты просто, даже не молясь, Et toi, même sans prier, ты просто включи целомудрие. active la sagesse. Рассудительность, даже не молись. Active le discernement. Просто même включи t'as pas besoin de рассудительность. prier. Juste active ton Ты говоришь, discernement. Причем тут это? Et là, tu vas être capable de discerner qu'est-ce qui a ce rapport avec ces choses-là. Знаете, ты даже не молишься, Et alors, toi, tu pries même pas. ты даже не попастился. Tu n'as même pas Ты jeûné. просто включил рассудительность. Tu as juste allumé ton Есть discernement. другие моменты, когда тебе нужно включить силу. Et il y a d'autres moments que tu dois. Тогда Activer la пришел, ты изгоняешь. Et c'est là que tu. Вы понимаете? И любовь. Et l'amour.
Дух силы и любви. Почему? Потому что когда страх, человек, он становится одиноким, он уединяется, он прячется. То есть он начинает, изолироваться. Это страх. Alors quand une personne a l'esprit de la peur, elle commence à s'isoler, à être seule. Любовь верит. Mais l'amour croit. Любовь дает свободу. L'amour donne la liberté. Поэтому страх Pour ça, la peur побеждается чем? Силой Бога. est vaincue avec la force Ты можешь de Dieu, изгнать любовью avec l'amour и здравым смыслом. et avec une bonne conscience. Аминь. Amen. Давайте будем молиться. Alors on va Аллилуйя, Господь Alléluia. Иисус. Gloire à Dieu. Благодарим Тебя, Господь On Иисус. te bénit, Seigneur. Благодарим Тебя, Царь царей. On te bénit, Seigneur. Благодарим Тебя, Бог богов. On te remercie, Dieu de Dieu. О, Господь, мы благодарим за это собрание, за Твое On Слово. te remercie pour ta parole. Мы Seigneur. благодарим, Господь, за Твое Слово. On te remercie pour ta parole. Ты здесь, и Ты с нами. Tu es ici et tu es avec nous. Господь, я молюсь за Твой народ. Seigneur, je t'ai pris pour ton Я молюсь peuple. за себя. J'ai pris pour moi. Важен для нас, Господь, C'est important это pour страх nous. Божий. La crainte. И помоги нам также, Боже, понимать наш естественный или же естественный страх, который в нас уже врожденный. Et aide-nous à comprendre notre peur naturelle. Et Я молюсь, Господь, чтобы мы включали рассудительность, aide-nous à activer le discernement, здравый смысл. la bonne Но conscience. откуда же нам взять рассудительность? Mais où on peut prendre le discernement? Потому что наш ум, он живет в этом мире. Parce que notre intelligence est ici. Здравый ум приходит. La bonne Когда? conscience vient. Здравый ум приходит, La bonne conscience когда мы arrive. обновляемся Quand on se renouvelle. посредством Слова. Quand on se renouvelle dans ta parole, Seigneur. Когда Слово Божье меняет наше мышление, Quand la parole de Dieu change nos меняет твое pensées, мышление, change nos pensées, меняет мое мышление, change mes pensées, тогда c'est là. написано, что рассудительность, он будет оберегать тебя. C'est dit que le discernement va te protéger И ты пойдешь, путь твой будет безопасным. et ton chemin va être. Храни рассудительность, сын мой. Храни здравый смысл, сын мой. Оно поможет тебе. Надень на себя как ожерелье. Она будет защищать тебя. Рассудительность. Le discernement. И Господь, помоги нам также ходить в силе. Aide-nous à marcher dans le pouvoir. Если все же мы допустили в себе этот страх, Si on a permis d'avoir cette peur dans nous, помоги нам иметь откровение, что мы уже победили, что у нас есть сила, чтобы изгнать и разрушить этот страх. aide-nous à comprendre qu'on a le pouvoir de détruire cette peur. qui est en nous. Помоги нам, Господь, Aide-nous, Seigneur, ходить в любви. de marcher dans ton amour. Потому что цель страха Parce que le but de la peur, – это загнать нас. c'est de nous Даже renvoyer, сделать такие вещи, ошибочные вещи. de nous faire des erreurs, Бежать de nous faire courir, прямо в стаю врагов. de courir vers l'ennemi. Господь Бог, Seigneur Dieu, помоги нам, aide-nous чтобы любовь была в нас. que l'amour de Dieu soit en nous Чтобы мы не прятались, не уединялись. pour qu'on ne se cache pas. Но любовь Божья идет ко свету. Et l'amour de Dieu marche par la Любовь lumière. доверяет. L'amour Любовь croit. открыта. L'amour est ouvert. Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur. Благодарим Тебя. On te remercie. Пусть Твоя церковь будет ходить в победе. Puisse ton Église marche en victoire. Каждый из нас, мы будем ходить в победе. Chacun d'entre nous marche en Ибо victoire. мы не приняли духа страха, Puis, on n'a pas accepté l'esprit de la peur. но мы приняли духа силы, On a pris l'esprit du духа pouvoir, любви de l'amour и духа здравого смысла. et de la maîtrise de soi. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Аллилуйя. Alléluia. Во имя Au Иисуса nom de Христа. Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Слава Богу. Gloire à Драгоценный. Dieu. Пусть Бог благословит каждого из нас. Que Dieu bénisse chacun d'entre nous. Не бойтесь. N'ayez pas peur. Аминь. Не бойтесь. Ne craignez pas. Ходите перед Богом и не бойтесь. Marchez devant Dieu et ne craignez pas. Ходите перед Богом и не бойтесь. Marchez devant Dieu et ne craignez pas. Ходи перед Богом и не бойся. Marche devant Dieu et ne craigne pas. Ходи перед Богом, ходи с Богом. Marche devant Dieu, marche avec Dieu. Не бойся ничего. Et ne crains rien. Не бойся злословия. Ne crains pas le mal. Не бойся болезни. Ne crains pas les maladies. Я даже людям говорил, Et moi, j'ai même dit aux gens, что бы ты ни делал, peu importe ce que tu fasses,
ne делай что-то из-за страха. Ne fais pas quelque chose à cause de la peur. Нельзя делать что-то из-за Il страха. ne faut rien faire à cause de la peur. Не делай этого. Ne fais pas ça. Ничего. Люби Бога. Aime Dieu. Доверяйся Богу. Aie И confiance Бог en lui. будет всегда за тебя. Et lui Dieu va être toujours pour toi. Amen. Amen. Это наше время для пожертвования. Просто вы можете просто... Если есть что-то, вы можете. Maintenant, c'est le temps des offrandes. Господь меня искупил, грехи мои Он покрыл, верю я, верю я. Забрал сомнения и страх, моя жизнь в надежных руках, верю я, верю я. Подниму я знамя, мой Бог смерть победил, мой Спаситель жив, мой Спаситель жив, мой Спаситель жив, мой Спаситель жив, Он жив. Господь меня искупил, Послушай! грехи мои Он покрыл, верю я, верю я. Послушай, что забрал? Забрал сомнения и страх, моя жизнь в надежных руках, верю я, верю я. Подниму я знамя, мой Бог смерть победил, мой Спаситель жив, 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 мой Спаситель жив. Свободу дал Ты мне от греха и силу царства Твоего провозглашаю я. Мой Спаситель жив, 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 Он жив, мой Спаситель жив, мой Спаситель жив, мой Спаситель жив, Он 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 жив. On te remercie, Seigneur. Благодарим Тебя, Господь! On te remercie, Seigneur. Благодарим Тебя, Господь! On te remercie, Seigneur. Аллилуйя! Alléluia. Аллилуйя! Аминь! Amen.
Alléluia. Amen. Amen. Мы благословляем эти финансы во имя Иисуса Христа. И мы также благословляем всех тех, которые пожертвовали через онлайн или которые позже будут перечислять свои десятины, пожертвования онлайн. Пусть Бог благословит ваши дома, вашу жизнь. И те даже, которые тоже не имеют возможность, пусть Бог благословит и пусть наполнит ваши кладовые во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь.